Всем привет, дорогие друзья! Порой нам, людям, иногда не хватает неких эмоций и ярких ощущений. И здесь мы обращаемся к совершенно необычным и нетипичным развлечениям. Ну, допустим, кто-то прыгает с тарзанки, кто-то увлекается дайвингом. Ну, а я сегодня в рамках проекта «Испытано на себе» решила побывать на очень интересном, увлекательном, я бы сказала, деле. Это катание на мотоцикле. И сегодня в этом мне поможет опытный человек. Знакомьтесь, Александр Абрамов. Здравствуй, Александр. Здравствуйте, Дарья. Александр, давай для начала поговорим о том, что за локация и чем вы тут занимаетесь. Это кроссовый трек. Вот. Его построил в свое время мой тренер Струтинский Александр Иванович. Это, можно сказать, его детище. Он здесь занимается. Также раньше занимался с детишками, строит здесь трамплины, ухаживает за трассой. Ну, в общем. Ну, как давно вообще началось все у тебя и с чего ты вдруг решил заниматься таким, ну, я бы сказала, не детским делом, как катание на мотоцикле? Ну, такое дело. Мои мама и папа, они познакомились на мотоциклах в юности. Папа занимался мотокроссом тоже. Ну и, конечно же, меня посадили. Вот. Я в мотоцикл пришел в 10 лет, а в мотокросс в 14. Ну вот. То есть с 10 лет ты уже увлеченно занимался этим видом спорта, да? Или поначалу это были просто покатушки по городу или там где-то в лесу? Нет, по городу мы не ездим и никому не советуем. Вот. С папой катались, да, по лесам вместе, а потом приехали сюда, посмотрели соревнования, мне захотелось, и вот мы здесь. Ну, то есть вначале ты просто посмотрел, например, маму с папой, потом ушел в спорт. На сегодняшний день ты уже тренер. Да, я теперь хочу передавать этот опыт детям, потому что с детьми интересно заниматься. Вот. Ну и, конечно же, приглашаю к себе подростков, особенно которые в городе хулиганят. Которым заняться нечем, да? Да, лучше. У нас есть много треков, не только, конечно, птицефабрика. У нас есть много треков и различные соревнования мы проводим. Лучше энергию там свою выплескивать, чем в городе на заднем колесе, тем более ночью, когда люди спят. Все верно. Такое очень грамотное у тебя, знаешь, размышление. Но давай посмотрим, с чего все начиналось, да? Вот этот маленький коротыш, я бы сказала, да, это твое первое, да, такое? Да, это мой средство передвижения. Да, это мой первый. Я скажу, что это полноценный мотоцикл. Сейчас мотоциклу 15 лет. Ну, на ходу. Наклейки поменять, и как новый будет выглядеть. Хорошо. Ну, рос у нас Александр, и, соответственно, техника тоже подросла. Сегодня вот твой верный друг. Сегодня мой мотоцикл — это Husqvarna TE300i 2018 года выпуска. Двухтактный инжекторный мотоцикл. Давай посмотрим. Этот мотоцикл — это как iPhone среди телефонов. Ну, то есть круче уже некуда. Супер, если это супер-пупер, да? Да. Ну, на таких мотоциклах выступают на всех мировых соревнованиях. То есть ты сегодня просто для себя приобрел его, или ты все-таки в спорте? Я, конечно, принимаю участие и в мотокроссе выезжаю, если у меня есть возможность, и в эндуро-соревнованиях. Ну, и это везде с ним? Везде с ним, да. Отлично. Ну, дорогие друзья, хотелось бы отметить, что вот как он сказал, что это прям очень крутая вещь, что стоит это миллионы. Ну, миллион, чуть новый больше. мотоцикл сейчас стоит порядка 1,5 миллиона. Вот так вот. То есть хотите заняться профессионально, готовьте денежки, да? Но у нас есть возможность не заниматься этим профессионально, а хотя бы просто попробовать, верно, Саш? Но вот для того, чтобы человек все-таки отважился на такой шаг, как катание на мотоцикле, с какими мыслями он должен прийти к вам, как минимум? Ну, вообще, многие катаются на велосипеде, а потом им хочется не крутить педали, наверное. Поэтому они садятся на мотоцикл. А хочется, чтобы колеса крутились сами, да? Да, ну а интерес у кроссовых мотоциклов, конечно, люди же видят, что мы там делаем какие-то прыжки, трюки и все такое. Ну, наверное, поэтому их всех тянет. Хорошо, а на твой взгляд, есть ли люди, которые вообще никогда в жизни не сядут, не смогут кататься на велосипеде? Да, конечно, у многих такое есть. И вот очень жалко, что ко мне приходили подростки, которые не смогли поехать. То есть у них совсем нет координации. Это говорит о том, что детство у них совсем не активное. Это 100% человек сидит все детство за компьютером. Вот так, да? То есть такие случаи бывают, когда человек вообще вот сел и ничего не может сделать? Да. Ну и это же очень грустно. А как он будет
Так, я тут задумалась, не тот ли я человек, как раз-таки из этих людей. Хорошо, ну, для начала, как проходят ваши тренировки, да? Вот приезжает человек неопытный, знакомится с вами, и с чего все начинается? Ну, вообще, сначала рассказываю о мотоцикле, органы управления. Сначала он просто сидит на нем и привыкает просто его правильно держать. Мгм. Правильно ставить ноги на педали, вот, лапкой тормоза пользоваться, там, коробкой переключения передач, также сцепление на мотоцикле есть. Ну, знаешь, это очень все интересно, вот какие-то новые термины для меня, лапки, тапки, что-то такое невероятное, но это все уже прям на первом уроке изучаете. На первом уроке, конечно, и на первом уроке человек должен поехать. Если он на первом уроке не поехал, ему больше не стоит приходить на мотоцикл. Вот так, на первом уроке не поехал, больше не стоит приезжать. Так, ну хорошо, и сколько примерно длится одно занятие? Ну, около 2 часов я занимаюсь. Хорошо, а если я опытный такой человек и прям хочу каких-то новых эмоций, хочу каких-нибудь достижений новых вершин, здесь ты уже работаешь индивидуально, да? Ну, здесь я уже советую покупать мотоцикл и учиться ездить на своем мотоцикле уже. Они у вас? Ну, конечно, с нами, приезжать к нам на тренировки общие, вот, и вместе заниматься. Но необходимо отметить, что на этой локации есть еще одна компания, но она занимается именно арендой, да, то есть обучение там происходит в рамках просто вот ознакомительной какой-то информации, да? Ну, у ребят прокат Мгм. Fox Riders, это, конечно, наши друзья, они тоже нам здесь помогают на трассе, мы Мгм. тут вместе проводим субботники, вот, после весны готовим. Тут некоторые дяденьки на крутых машинах приезжают весной и самоутверждаются на детских кроссовых трассах, все разроют своими машинами. Зачем им это делать, непонятно. Вот. Поэтому весной мы сюда приходим, у нас тут большая работа. Вот. Ну, у ребят прокат, к ним приезжают люди, у них есть квадроциклы, мотоциклы, также питбайки маленькие. Вот. Туда лучше прийти, конечно, уже коллективно покататься, когда ты уже научился. Мгм. Вот. Но там ребята тоже, конечно, проводят инструктажи первичные, водные. Вот. Просто я больше нацелился на маленьких детей. На маленьких детей. Ну вот с какого возраста уже можно прийти и заниматься катанием на мотоцикле? Я думаю, если ребенок умеет ездить на велосипеде, даже можно садиться на мотоцикл в 6 лет. В 6 лет уже можно 6 лет. привезти малышку и посадить ее вот сюда? В Приморье ребята садятся на мотоцикл в 3-4 года и уже выступают в соревнованиях. В 3-4 года? Да, Еще ходить-то с трудом, наверное, может ребенок, а Ну. уже может катать. да. Ну хорошо, мы поговорили, в принципе, ознакомились, ну а сейчас нужно телезрителям уже на деле показать, как все это дело происходит, с чего все начинается, ну и потом, я надеюсь, что все-таки к практике перейдем. Да, конечно. А зачем мы, собственно, приехали? Погнали! Испытано на себе. Саш, ну вот мы видим, как должен выглядеть настоящий профессиональный спортсмен, да? Но, собственно, давай расскажем детально, из чего все состоит. Ну, понятно, что это дело шлем, да, вот немножечко про него, какие должны быть, может быть, самые минимальные характеристики, ну и в целом, хотя бы, может, кто не знает, для чего он нужен, Ну, чтобы голова была целая, если оторвется. если проще сказать, да? Так, Ну, хорошо, ну, вообще, конечно, я не советую экономить на экипировке людям. Мгм. Даже если вы просто катаетесь, все равно базовую экипировку покупайте, потому что это ваша защита в первую очередь. мгм. Вот. Если гоняете по лесу, обязательно, чтобы были очки. Хоть в них и ужасно жарко, но вы останетесь с целыми глазами. Наличие этого козырька имеет значение или нет? Ну, это просто такая форма кроссового шлема. Конечно, она в соревнованиях, вот, на стартах, мотокроссе, от других мотоциклов летят камни, песок, Мгм. можно наклонить и закрыться. Также солнечные лучи. Мгм. Вот. Ну и просто это такая форма. Здесь у тебя, я вижу, Ну да, это экшн-камера, снимаем так периодически, да? иногда. Запечатлеть, да? Для А себя. по поводу очков, да, они должны быть определенного цвета, вот это синий, желтый, красный? Нет, разные здесь на бывают? любителя там цветовая гамма совершенно от и до. Мгм, разное бывает. Да. Хорошо, со шлемом разобрались, да? Ну и, соответственно, он должен сидеть по размеру, правильно? Да, обязательно по размеру. Хорошо. Дальше что на тебя есть? Ну, я одеваю защиту шеи, это тоже очень полезная вещь. Вот это? Да. Ага. Когда одеваешь шлем, то есть и при падении шлем упирается в эту защиту, а защита упирается в плечи, и, соответственно, шею не свернешь. Вот эта защита, она отдельно, да, частью идет? Да, отдельная. Ага, вот что у тебя. Это щиток, ну, такие щитки используются в мотокроссе, конечно.
больше, потому что руки они не защищают. Мгм. Вот. Но от деревьев, от веток и при легких падениях оно спасает. Спасает. Так, обязательно должны быть правильные штанишки, да? Ну, Брюки. есть, конечно, штаны, да, это обязательно нужно. Мгм. Вот. Но они тоже различные, там всякие разных цветов есть. Мгм. Вот. И обувь, да? Да, мотоботы обязательно нужны, если вы постоянно ездите, и тем более если ездите в лесу или там гоняете по треку, мотоботы обязательно должны быть. А в чем их преимущество от, допустим, другой обуви? Ну, в ботинках даже вот многие одевают берцы, едут в лес, Мгм. ну, и срывают себе ногти об всякие пеньки. Мгм. Ботинки никак не спасут. Ботинки не спасут. Обязательно должен быть зафиксирован голеностоп. Это самое главное. Мгм. Даже просто вот поехал, занесло на мотоцикле, ногу выставил, ее может свернуть. Ну, под весом мотоцикла, ну, под собственным весом. Мотоботы все это фиксируют. Тут также жесткая подошва, потому что подножки на мотоциклах острые. В кроссовках там Мгм. заниматься нежелательно таким. Так, хорошо. Ну, теперь давай не будем прям, так сказать, окунаться в мир финансов, но в целом, вот минимальная стоимость вот такого комплекта и максимальная стоимость. Ну, Ну, минимум сколько? Плюс-минус. Здесь, конечно, цены совсем разные. Ну, средняя 100 тысяч рублей. В среднем 100 тысяч Это рублей. средний комплект, да. А что насчет налокотников, наколенников, перчаточек? Да, наколенники у меня одеты. Ага. Налокотники я не люблю использовать, потому что при падениях они все равно там в сторону убегают. И это... То есть нарушаешь иногда Ну как? правила безопасности. Просто надо не падать. И все будет окей, да? Да, конечно. Логично. В первую очередь. Хорошо, но получается, когда к тебе приходит ученик, всю экипировку вы выдаете ему сразу, да? Обязательно? Да, конечно. Ну, то есть я вот тот самый новый ученик, поэтому экипировочку сейчас на себя надену и уже перейдем к теоретической и практической части. Испытано на себе. Саш, ну смотри, первым делом, конечно же, хотелось бы отметить, что вот это только для тебя, наверное, эта экипировка, как вторая кожа. На самом деле вот с непривычки, как будто бы, знаешь, сковывает движение все. Вот здесь, вот тут как будто дышать нечем. Да. Это нормально? Это нормально, это вы еще мотобот не одевали. То есть еще привыкнуть можно, да? Да. Хорошо. С чего все начинается? Вот техника. Ну, сначала, конечно, нужно вообще познакомиться с органами управления, Ага. за что держаться, что нажимать, что переключать. Вот. Ну а потом уже сначала просто садитесь на мотоцикл, залазьте. Как? Просто вот как на велосипед? Ну, одной рукой держите здесь, одну ножку сюда. А он не перевернется под Нет, моим не весом? перевернется. Точно? Да-да, А он я немножко придержу. шевелится. Ну, он Саша. немножко шевелится, ничего страшного. Садитесь, не бойтесь. Мамочки, он же падает, Саша. Сейчас за руль буду Подожди-ка. держать. Держи. Подожди, он же на... Вот. Хопля. Да. Ну все, фотография для социальной сети есть. Так, сижу. Но он больше меня в несколько раз. Это ничего страшного? Нет, он не вот, ну как больше? Он под размеру для людей же создан. Как это больше вас? Да? Вот. Сразу же, с чего мы начинаем, это как правильно держать руль, как правильно сидеть, куда ставить ножки. Вот. Начнем с руля. Руки мы ставим. Да, вот. Первое, сразу же запомните себе навсегда, если вы собираетесь ездить долго на мотоцикле, ну, использовать его в лесу, там, не просто в каких-то покатушках, а, ну, так, более чем любитель, нужно держать правильно руль. Почему? Потому что будете держать руль правильно, вы, во-первых, у вас будет меньше вероятность упасть, так как, ну, это же люди придумали, как нужно это делать верно. Вот, поэтому, и самое главное, вы будете меньше уставать, если будете правильно держать руль. Вот. Левая рука у вас должна вот сюда быть до упора. Угу. Ага. И локти немножко выше. Так? Да, примерно так. Вообще, при правильной посадке, Так нельзя, так. да, примерно так. Почему? Потому что... А, меня ветром сдувает с Я держу. мотоцикла. Когда у вас локти направлены вверх, вы все вот удары колеса вы компенсируете тем, что у вас вот идет движение вот такое. Мгм. То есть, Туда.
да, у вас это принимает спина, мышцы Мгм. спины. А если вниз? Если вниз, у вас никуда. забиваются предплечья. Вы Ну да. будете держать его предплечьем, у вас будут забиваться предплечья до такой степени, но если долго кататься там, не просто в удовольствие, а если Мгм. на занятиях, предплечье забивается до такого, что пальцы перестают шевелиться. Мгм. Вот, поэтому локти самое главное вверх, да. Ну Мгм. и, конечно же, правильная постановка и посадка на мотоцикле – это меньше травм. Ой, да. Вот. Ну, как правильно мы ставим ноги? Вообще, тут даже конструкция мотоцикла уже предусмотрела. Ноги должны стоять у вас на носочке. Вот вы правильно это называется пега, вот, а ноги на пегах у вас должны стоять на носочках. То есть, если вам нужно тормознуть, затормозить, да, вот задний тормоз, тут лапка, вы ногу переставляете немножко, носиком тормозите, все, там, затормозили, ногу, да, пятку, вообще, Пятка здесь стоит да, в этот момент, а этим торможу. да, да, пятку лучше не отрывать, Мгм. на начальном уровне. Страшно. Вот, носик ваша ботинка должен обязательно быть направлен к мотоциклу, вот так вот, как бы вот так. А, Вот. еще и так? Вот так нельзя ездить. Почему? Потому что вы можете зацепить что-то, дерево, например, там пенек, он вам попадет сюда, удар, голеностоп, колено, бедро. Поэтому также при падениях, если, например, вы начинаете падать, у вас нога направлена сюда, она зацепляется за землю, ее выворачивает. Когда она направлена сюда, ее уже не вывернет. То есть, короче говоря, надо вот так сидеть. И если торможу, то так. Да, Потом обратно так. да. Ну Вообще этот мотоцикл, он не предназначен для того, чтобы на нем сидели. Ты можешь на него присесть, там, в повороте, например, когда тебе так нужно всё повернуть. Вообще, да, вообще стойка постоянно стоит. Мгм. Вот. Правильная стойка, наверное, мне лучше это показать. Хорошо, я слазю. Так, ой. Хопля. Ага. Правильная стойка от Саши. Также носочки у вас на пегах. Вот конструкция мотоцикла, она здесь сделана так, что задний щиток, у него вот идет уклон. И получается, когда ты правильно стоишь, ты в него как раз упираешься. Еще самое главное и важное, нужно зажимать ногами мотоцикл. Чтобы он так болтается, Мгм. когда ты зажимаешься с мотоциклом одно целое, и тебе легче управлять, устают меньше руки. Потому что ты держишь мотоцикл, его меньше колбасит. Вот, соответственно, вот ноги у нас стоят так, немного согнуты в коленях. У рук такая постановка, когда ты стоишь в стойке стоя, ты должен видеть номер на щитке своем. Примерно это выглядит вот так. Пальцы на ручках. Здесь все так разработано. Husqvarna, конечно, постаралась. Вот, у нас 2 пальца идет на рычаг тормоза переднего, 2 пальца на рычаг сцепления. И вот так все это дело у нас происходит. Получается, вот эта стойка, когда ты едешь стоя, спина должна быть ровная, обязательно. Ровная спина. Вот у нас, например, там выбоины какие-то на дороге, вилка у нас бьет вверх, руки компенсируют, работают мышцы спины. Вот. Поэтому она должна быть прямая. Если вот так, наклониться, то весь удар будет приходить на руки опять же. Вот. Как все это у нас происходит? Вот мы, например, едем по прямой, впереди у нас поворот, нам нужно повернуть. Что мы делаем? Мы садимся, локти у нас подняты, мы сели поближе к баку, тут вот есть граница, сели поближе к баку, руки у нас также остаются вверху. Если мы поворачиваем налево, выставляем ногу вперед. Вот так вот. Вот идет скос, вот по нему так ногу вперед и выставляем. Обязательно прижимаем ее к мотоциклу. Вот, например, так делать, вот так делать нельзя, да. Если, допустим, поворачиваем туда, то ногу... Если поворачиваем направо, также ногу выставляем сюда. Спина у нас... А зачем это надо выставлять-то? Что, он без этого не повернет? Во-первых, если же вы сбросите скорость в повороте, у вас нога будет здесь, вы упадете, вы всем весом упадете себе на ногу. Здесь у нас идет выхлопная труба, глушитель. В экипировке это, конечно, все защищает, но, опять же, всем весом вы упадете себе на ногу. Если у вас будет нога поднята, уже меньше вероятность, что вы травмируетесь. И самое главное, центр тяжести, равновесия. Поэтому нога выставляется сюда,
локти также подняты, немножечко оттягиваетесь назад и поворачиваете. Но это крутые виражи там такое. Конечно, если просто на поляне разворот, не обязательно выставлять ногу. Можно, конечно. В общем, столько нюансов. Это мы еще не поговорили о том, где газ там и так далее, да? Да, конечно, но правильная посадка, вот, Это залог успеха? да, детям ее нужно прививать с детства, потому что переучиться потом очень трудно. Мгм. То есть самое главное локти, Да, ну, на локти, ножках стоим, носочки внутрь смотрят, да. и ноги сюда, туда налево, туда направо. И самое главное это ровная спина. Ровная спина. То есть Будете держать спину криво, будут проблемы с позвоночником. столько нюансов. Потому И- что кочки, даже просто в любительской езде, там ездите по кочкам, многие люди сидят, не встают. 4-й, 5-й позвонок, здравствуй, грыжа. Мне 25 лет, там уже протрузия. Вот так вот. То есть техника превыше всего, потому что, как уже сказал Александр, если вот привыкли к чему-то, то потом очень сложно будет отучиться. Поэтому лучше начинать все делать правильно, да? Ну, допустим, выучили мы, как правильно сидеть, как будто бы выучили, да? Дальше. Ну, вот все люди, которые ко мне приходят, первое, что они делают, это садятся на мотоцикл. Дальше. Ну, Сажусь. да. Ой, мамочки, тихо. Что тут хрустит? Тихо. Так, села. Носочки туда. Ой, туда. Поближе к баку. Поближе к баку. Ага, берете Ручки руки. так, ручки локти так. подняли. Спина прямая. А у меня изгиб, да, какой-то? Спина прямая, не надо так. Выровни. Просто прямая спина, вот как вы его... Ну, то есть не вот такая. Да. Ну, а так нормально. Да, и момент. Нужно поднимать локти. Многие вот так начинают делать. Поднимать плечи. Вам просто надо поднять локти вверх чуть-чуть побольше. Да. Они поднимаются, плечи, нормально все. Вот. Нет, ну вы знаете, она махина огромная. И мне кажется, что я сейчас сижу практически на каком-то громадном коне. То есть это не маленький мотик, товарищи. Это прям конкретная большая машина для меня. Сколько весит-то хоть? Плюс-минус. 100 килограмм у него вес примерно. Замечательно просто. Просто великолепно. Такой маленький всего лишь мотоцикл. Итак, Саш, ну все, хорошо, погнали дальше. Ну вот первое, что у меня делают дети, это сели в правильное положение, закрываете глаза, отпускаете руки, убираете ножки с педалей и по памяти обратно все это ставите. С закрытыми глазами? Да. Одновременно? Ну, первый раз можете посмотреть, куда вам обратно нужны ноги. Просто это мышечная память, чтобы ноги знали, куда им нужно вернуться. Также и руки. Ага. Так, ну что, закрываем глаза, проверяем. Отпускаем все. Ну, а то как на ощупь же все равно ощущаешь или нет? Ну так и так. Правильно? Вот видите, вы 3 раза ногу шевельнули на подножке, А, а это надо с должно первого быть, раза? да, сразу. А. Поэтому мышечная память. Оп! Ну это надо же ощущать его полностью всем телом, чтобы знать, куда поставить, да? Ну вот минут 10 так. Типа нужно сижу делать. я вот, зажала его и уже где-то здесь. Да. Почему мы делаем такое упражнение? Потому что ребенок начинает ехать, что-то происходит, какая-то кочечка его немножко вильнула, он ноги сбросил, И потерялся. испугался. А обратно ноги ставить, мы наклоняемся вперед, ищем педали, что происходит впереди, мы не знаем. В этот момент мы едем, все. Опять же, он ставит ножки на место, глаза поднимает, несемся уже куда-то в дерево. Снова у нас паника. Поэтому нужно все это оттачивать, чтобы это вот все было на автоматизме. Угу. Сколько лет тебе потребовалось, чтобы ты отточил все эти знания, Саша? Здесь нету такого ограниченного срока. Каждый день совершенствование какое-то происходит. То есть ты до сих пор учишься? Конечно. Вот и на квадроциклах ребята катаются. Так, ну все, как будто бы понятно. Так, сюда-сюда. А вот на маленьком том то же самое все? Ну, здесь правильная посадка. А там? Там невозможно сидеть правильно, потому что он маленький. Ага. Вот. Так, ну что, слазим? Слазим. Вот слазить у меня получается великолепно. Так, дальше. Так, ну теперь О-о. я сначала сам покажу. Ага. Как бы, вот, я тоже только носочками достаю. Почему
для всех страх, потому что ты его, ну, конечно, когда ты на полной ноге, его легче держать, нежели ты на одном носочке. И даже 100 килограмм кажутся тяжелыми, хотя дорожные мотоциклы по 300 килограмм, ну, их легче удерживать. Вот. Что я советую делать всем новичкам, любителям, там, не пытаться поймать землю этой ногой, просто сделайте вот это движение. Соскочить. Да, соскочите и держите мотоцикл вот бедром, зафиксируйте его там ногой, он у вас туда не уронится, ну не упадет точнее. И сразу же, тут же тоже момент, когда соскакиваете, немножко берите правее от мотоцикла, не берите под мотоцикл, потому что вы не сможете его контролировать. Немножко спрыгнули, все, зафиксировали. Также и в другую сторону. Вот. Одно такое движение, его тоже, конечно же, я советую отрабатывать, чтобы не случилось курьезов. Мотоцикл не жалко сломать, здоровье поправить всего, труднее. Испытано на себе. Пока мы с Александром изучали теоретическую часть, я заметила здесь, на этой локации, совершенно маленькую девочку. Давайте познакомимся с ней. Привет! Здравствуйте. Как тебя зовут? Виолетта, Виолетта, тебе сколько лет? 8. 8 лет. И ты уже катаешься на настоящем мотоцикле. Да. Как давно занимаешься? Ну, с вчерашнего дня. Со вчерашнего дня и уже можешь самостоятельно ездить? Да. Ах, так, хорошо. Что самое сложное было для тебя? Ну, это как там разгоняться очень сложно было. Почему? Ну, потому что это много надо учиться, много. Да? То есть вот этот, крутить вот эту рукоятку оказалось самым сложным? Да, То есть контролировать ее надо, да? да. Хорошо. Ну а вот тормозить хорошо получается? Ну, так себе. Так себе, да? Хорошо. А было такое, что ты падала? Ну, может быть, было, не знаю. Ну, наверное, нет. Нет, не падала. Хорошо. Ну а вообще, почему тебе нравится кататься на байке? Вот что больше всего нравится-то? Ну, потому что это очень крутое занятие. Это очень крутое. Как там? Ты себя ощущаешь очень крутым. Крутым ощущаешься, когда на байке? Да. Классно. Ну, я знаю, что Саша – это твой дядя, да? Да. Ну, собственно, поэтому ты ощущаешь себя крутой, потому что у тебя есть такой пример, как дядя, да? Да. Ты хочешь дальше заниматься этим профессионально? Да. Хочешь стать спортсменкой настоящей? Да. Ну, байк у тебя есть, я смотрю, форма у тебя, экипировочка есть. Осталось делать только за практикой. И ты сегодня, наверное, каждый день здесь проводишь, да, практически, наверное, да, Да. на треке. Ну, мы хотим посмотреть все-таки. Вот я, например, еще до сих пор не поняла, как работает вся эта система, поэтому я решила подглядеть у тебя, посмотреть, как ты катаешься, чтобы потом попробовать это все уже на себе. Посмотрим? Ну, давай. Ну вот это вот то, про что я говорю, да, туда-сюда, да, вот если дергает, да, ну это просто с непривычки пока не ощущает, да? Ну у него второй день всего лишь катания. Поэтому нужно за ними ходить и повторять. То есть с ребятишками вы вот так ходите за ними, да? Вот они поехали. Вот так, видите? Ну, по крайней мере, смотрите, ребенок уже осознанно садится на мотоцикл, не боится этой техники, хотя для нее это тоже, в принципе, достаточно громоздкое такое средство передвижения, это тебе не велосипед, да? Ну, как сказал Александр, пока что технически все делать неправильно. Ручки не там держит, ножки не так, но это все со временем, и поэтому есть специальный человек обученный, есть тренер, инструктор, который обязательно расскажет и покажет, как это все делать. А со временем все эти навыки станут просто привычкой. Испытано на себе. Вот хотелось бы рассказать про одно упражнение. Ну, падение все равно не происходит, без этого никак, тем более, если вы этим занимаетесь. Для детей, да и даже я бы для взрослых рекомендовал это. Если у вас упал мотоцикл, ну, он все равно тяжелый, многие как делают? Подойдут к нему вот так вот и поднимают. У них весь упор идет на спину, на позвоночник. Это самое главное.
Так делать нельзя. Да, так делать нельзя. Что мы для детей делаем? Мы вот берем, ну, у таких мотоциклов есть за что тут, конечно, ухватиться. И это нужно делать силой ног, как бы поднимать. Ну, сейчас Виолетта покажет. Конечно, вот Ну, маленьким допустим, мне Виолетта, неудобно. представь, да, у тебя завалился мотоцикл. Ты подходишь такая и Да. за счет ног. Вот сюда вот упираешься спинкой и ногами ноги выпрямляешь, поднимаешь мотоцикл. Такое упражнение нужно отрабатывать. Это, конечно, все быстрее у детей происходит, Мгм. когда они умеют. Вот. То есть, в принципе, научиться нужно сидеть, управлять, падать, вставать. Да, конечно, ну в соревнованиях, в мотокроссе там и так силы очень уходят. Ну а лишние падения и вот неправильный подъем мотоцикла ты теряешь еще больше сил. Поэтому лучше все это упрощать и делать такие вот лайфхаки, можно сказать, что ли. Ну, Так, ну Виолетте 9, мне 8. далеко не 9, но хочу попробовать. 8, Виолетте 8. Так, подожди-ка. Ну, Виолетте 8, а мне далеко не 8. Ну, надсать больше. И вот интересно, конечно, как и сказал Александр, что изначально нужно попробовать вот этого коня, да, чтобы хотя бы ощутить, что это такое, да, вот попробовать, где газ, где тормоз. Ну и, собственно, вот здесь, на ровной поверхности, как ребеночек, поеду, а Александр, как говорит, будет бегать. Ну, надеюсь, не побежит за мной. Может, я справлюсь. Так, Ну попробуем сейчас. так. Мама мия. Так. Но я Ой, поняла, что ой. главное не разгоняться, да? Ну да. В пол не топить. Она же контролировала и ножками тормозила. Она почти на тормоз не нажимала же, да? Ну, конечно, нужно стараться тормозить тормозом. Ногами не нужно тормозить. Да. Во-первых, как у многих происходит, они тормоз не могут поймать. Угу, У них нога вот сюда падает. угу. Что происходит? Подножкой, ну, конечно, здесь они отскакивают. А есть мотоциклы, у которых нет таких отскоков Мгм. на подножках. Все, соответственно, весь вес мотоцикла у нас идет куда? На ваши Далее на ножки. столб. Вот, Да. поэтому нужно привыкать. Так. Мамочки. Так, что мне нужно теперь делать? Ничего. Сесть, Сесть. включить передачу. Ручкой. Ну, можно ногой. Здесь-то вы ногой достаете. Нет, давайте ручкой. Ну, можно ручкой. Один раз Так, вверх. подожди. И потом, я могу сейчас попробовать? Да, можно, конечно. Она не крутится. Надо на себя. Ой. Ну вот чуть-чуть чувствую. Это уже жестко будет, да? И тормоз надо. Там в конце полянки, если что, обрыв. Спасибо. То есть повернуть надо, да? Ну, можно просто остановиться. На тормоз нажать. Да. И всегда смотреть вперед надо, да? Да, нужно смотреть туда, куда хочешь ехать. Под колесо смотреть не нужно. Все? Да. Мамочки. Тормоз где? Ну что? Ой, мамочки. Нет. Нет, Что надо начинаете делать? движение, потом ставите вторую ножку. подождите. Мамочки. Мамочки. Вот ножки. Вот делаю, как Виолетта ровно, да? Да. О, мамочки. О, поняла. Чуть-чуть понимаю. Начинаю понимать, но только совсем плохо. Так, погнали дальше. Тихо, подождите. Так, погнали. А ноги не ставятся. Так. Поехала, мамочки! Поехала. Все неправильно делаю. Теперь вспоминай технику, Саша, да? Да. Локти наверх. Потом что? Локти наверх. Ножки к мотоциклу направлены, спина ровная. А поближе сесть надо, да? Но здесь не получится правильно сидеть, он маленький. Маленький. Здесь не получится никак сидеть правильно. Так, ноги поставила, газ дала. Самое главное у меня что ошибка? В чем? Вот в Ножки этом. вот. Но он маленький, на нем неудобно. Да. Так, и потом также давлю и катаюсь. Ну что, оператор, отходите, сейчас вас снесу к чертям собачьим. Главное не в машину. О, мамочки, тихо, подождите-ка, я поверну. Погнали. Уху!
мамочки. Вот, тормоз ощутила. Нажала. Нет, вы А? сейчас нажали на коробку. И Нет, вы- я сюда нажала. Да, и сюда вы тоже нажали. Да? Выключили передачу, да. Сейчас вы Господи. дернете немножко. Так, ну что, для начала надо поделиться эмоциями. Ну, собственно, я никогда на мотоциклах не сидела именно как мотоциклист. Ну, каталась с ветерком, и то страшно было, да? Собственно, товарищи, ну, действительно, самое главное здесь, мне кажется, в первую очередь преодолеть этот страх, это раз. Координация, это два, потому что одновременно делать несколько дел и при этом думать, это сложно. Потому что ноги делают одно, руки делают другое. Естественно, это логично. Нам, наверное, многие мальчики сейчас или мужчины будут смеяться надо мной. Но в целом это действительно такая нагрузка немножко на мозговую деятельность, как минимум. Конечно, потом с практикой это все делается на автомате, налегке. Но для меня пока сейчас первым делом было сложно сообразить, где что находится. Я еще вспоминаю про руки, про локти, про ноги. Ну и, собственно говоря, как сказал Александр, здесь немножко сложность в том, что это не моего все роста. Но хотя бы ощутить силу и мощь мотоцикла можно вот и на маленьком. Все? Все. Испытано на себе. Глядя на то, что вытворяют эти ребята, понятно, почему они занимаются этим делом. Потому что все это ради тех самых эмоций, о которых мы говорили в начале нашей программы. Они получают действительно некий такой заряд энергии, я думаю. Это тот самый адреналин. И, собственно, это то, чем они живут. И после этого вот они стоят, обсуждают, как у них это все получилось, не получилось. И это классно. И классно то, что они могут передать эти знания подрастающему поколению. Потому что, ну, это определенного рода удовольствие и наслаждение. К сожалению, мне его пока не понять, но вот этих пару кругов на маленьком мотоцикле мне уже дало какое-то, знаете, такое ощущение того, что, во-первых, все реально, все возможно, главное – захотеть. Ну а сейчас мы отправляемся на определенную локацию, где, как говорят ребята, можно сделать красивые кадры. Ну, собственно, конечно, не с моим участием, но с участием Александра и его друзей. И говорят, там есть на что посмотреть. Поехали! Что не сделаешь ради проекта «Испытан на себе». Вот вместо того, чтобы на байке кататься, хожу по горам. Но это тоже физнагрузка. Все, уже надо. Зачем мне байки? Вот, испытание. Поднималась. Ну, вроде бы красивый пейзаж и все дела. Но самое страшное вот там. Вот этот крутой спуск. И отсюда сейчас будет спускаться Александр. Ну, а нам остается только лишь посмотреть, попереживать. Потому что даже пешком я этого бы сделать не смогла. Вот. Ну что, дорогие друзья, наверное, многие из вас ждали, что в конце нашего эфира сегодня я все-таки сяду на этот байк и прокачусь на нем по этой замечательной траектории. Но, увы и ах, я все-таки за безопасность. И чтобы вы понимали, конечно, чтобы сесть на такого железного коня, необходимы, ну, не 30 минут теоретических практик, а как минимум, ну, несколько занятий. Ну, а я все-таки девушка, я все-таки мама, мне еще жить и жить, поэтому я рисковать не стала. Но могу вам сразу сказать, что если вы обратитесь к опытному инструктору, он обязательно научит вас ездить на байке. А это определенно классные эмоции. Испытано на себе езда на мотобайке.